Здравствуйте, подписчики. Сегодня у нас телевизор Hyundai. Вот моделечка. Я уже начал маленько его разбирать, тут все раскрутил. Короче говоря, проблема у него в подсветке. Нет подсветки. Сейчас разберем, посмотрим, что там стоит у нас. Потом будем менять. Все вам покажу. Так, продолжаем. Вот я снял крышечку. Майн такой. Так, название, вот. 58, сейчас попробую сфокусировать. Вот название майна. Идет. Вот у нас подсветка. Два провода здесь соединены. Ну, понятно, короче. Китайцы у нас шустрые пацаны. Так, вот майн. Тут у нас вот идет у нас матрица 40-я. Вот бейджик где-то тут на самой матрице еще. Но это не столь важно. Сейчас я все аккуратно буду это снимать. Уже покажу с разобранной матрицей, уже уберу, покажу, будем проверять сами подсветки, линейки. Будем смотреть, какая у нас подвела. Все будем менять полностью. Вот продолжаем делать телевизор Hyundai. Разобрал и матрицу. Вот такие у нас подсветочки тут стоят. Так, вот. Вот у нас такие есть надписи, есть такие надписи. Этот у нас, видите, вот неудобно одной рукой реально снимать. Вот тут попроще. Видите, какие. Угу. Защелки стоят, вот. Видите, какие. Угу. Так, ладно. Сейчас будем проверять, какая нас подвела. Сейчас я на штатив установлю телефон, чтобы было лучше видно. Так, вот смотрим. Сейчас я возьму свою штучку с постоянным током, регулирующимся, самовыставляющимся при соединении с подсветкой. Так, сейчас я дело все отцеплю, не мешало. Так. Сейчас посмотрим, какая планка, а потом какой диод. Так, проверяем первую планочку сверху. Целая. Отлично. Вторую. Тоже все хорошо. И третья. Вот это у нас и не хочет. Будем искать, откуда у нас пошла проблемка. Так, какая-то страна целая, а вот тут уже нету. Нету. Где-то диод, скорее всего, у нас и запутал. Вот. Угу. И все целое. А этот диод у нас... Вот этот диод у нас неисправный. Так, ладно, буду смотреть, искать подсветку такую. Нет, то будем искать хотя бы планку с 7 диодами. Какие они у нас вольтовые. Сейчас скажу, сколько вольт один диод. Так. Они у нас здесь идут 3-вольтовые диоды. Подсветка будет 3-вольтовая, надо будет найти более-менее подходящую лампу. Скорее всего, будем искать все 3 подходящие, 3 менять, чтобы 3 с одной сборки были. Ну ладно, пока все. Потом будем ставить.
Так, вот, продолжаем. Снял старую, зачистил место под новую планку. Ты вот снял, было бы на клее, термоклей было приклеено. Вот, и убираем. Вот нашел такую, ну, сделал тут, будем припаиваться, чтобы нам не вести провода сюда. Вот это тут сделали перемычку. Здесь должен быть такой же типа разъем. Делаем перемычки, тут запаем плюс-минус, и все будет нормально. Вот нашел, кстати, планку. Практически, вот смотрите, разница в диодах совсем чуть-чуточная, и в основном вот эти два не сходятся. Эти практически сразу у нас попадут. Здесь мы в рассеивателе просто сделаем побольше дырочки, чтобы она у нас села. Это будет у нас вот здесь. Все подходит. Все диоды будут стоять на охладителе нормально. Сейчас я приклею термоскотч. Вот у меня есть термоскотч. Сейчас мы сюда его наклеим и будем ставить ее на место, припаиваться и проверять уже работоспособность полностью всех планок. Пока все. Сейчас приклею. Продолжим. Так, ну вот, установил, припаялся красивенько, все басенько. Все на месте, все подцепил. У меня плата пока снята, тут ничего нет, я все убрал, чтобы ничего, не дай бог, не повредить. Ну, сейчас попробуем подключить все сразу 3 штуки. Сразу все 3 сейчас включим и посмотрим, все ли у нас получилось. Сейчас я подцеплю, секундочку. Сейчас, подожди. Вот, все, пожалуйста. Цвет практически не отличается. Цвет светодиодов практически тот же самый, одинаковый. Ну, может, чуть-чуть поголубее, чем те, но это будет незаметно вообще. Так что сейчас потихоньку будем собирать. Сейчас я подрежу отражатель, чтобы он сел у нас басенько, и покажу все, как он у нас установится. Пока все. Продолжаю. Уже, может, надо сказать, уже сборку. Делаем сборку. Вот установил. Все на место поставил. Пришлось подрезать только вот здесь. Здесь буквально по чуть-чуть. И вот тут остальное все село. Все басенько. Тут они еще немного овальные, так что вообще прям хорошо. Все село, все зашибись. Теперь осталось мне, вот тут еще, кстати, надо, видно, не видно, сейчас посмотрю. Ага, вот тут. Тут же у нас вход на новой планке. Надо будет тут вот этот вход нам вырезать квадратик, а то она не садится, как это должна. Так, ну все, сейчас я уже соберу. Потом будем смотреть, уменьшать ток подсветки сразу, это 100% надо сделать, потому что это стопудово китайцы делают сильный ток, чтобы было светило, чтобы ярко, но это совсем делать этого не нужно. Ну ладно, сейчас я все это соберу, перевернем, будем ставить плату, мерить токи, убавлять, и потом уже будем проверять, как будет это все повлиять на изображение, не повлияет, там будет видно дальше. Ну вот, практически собрал. Тут было замотано, как помните, я не показывал, не помню. Было замотано, посмотрите, что тут такое намучено. Намужено, что по плате плюс-минус на одной стороне. Сделано, что-то разматываю. Вот тут опаньки. Для чего? Зачем это сделано? Ну, чтобы, скорее всего, запутать что-то кого-то, чтобы тут ничего не лазили, не проверяли, не мерили. Сейчас сделаю поближе. Вот. Видите как? Хотя выхода-то как раз на плате чисто с краев. Нету тут никаких вот это вообще не надо. Это я сейчас уберу. Вообще уберу. Сейчас будем проверять силу тока, какая подается. Будем уменьшать. Потом попытаемся еще войти в сервисное меню. Если получится, почитаю. Блин, просто майнов таких еще не видел. Честно, первый раз делал. Посмотрим, может, если зайдем, еще там убавим силу тока подсветки. Сейчас пока я все подцеплю.
Потом включу уже, посмотрим, сколько она дает подсветки в данный момент без удаления резиков, которые стоят на увеличении силы тока. Потом мы уберем один, посмотрим, сколько станет. Потом, ну, посмотрим, если один уберем, нам вполне нормально будет сила тока, не сильно большая, ставим. Если нет, то еще один уберем. Но это нисколько не скажется на изображении, потом сами все увидите. Так, ну сейчас я все подцеплю и продолжим. Так, ну что, все подцепил. Сейчас я все приближу, чтобы вам было видно, сколько у нас миллиампер показывает до доработки. Как бы, я думаю, будет видно. Смотрите, вот горит у нас дежурка. Тут кнопочка одна включаем. И, как видно, вот подсветочка тут загорелась, вот дырочка. 532 миллиампера у нас идет нагрузка на светодиоды. Видно вам? Ну, в принципе, видно, вот. Если приглядеться, вот, видите, это светодиоды горят, подсветка горит, и показывает она нам, вот, 532 миллиампера. Вот. Сейчас я почитаю, посмотрю. Короче говоря, сейчас я уберу один резистор и посмотрим, сколько будет показывать после доработки. Убрал два резистора по увеличению тока. И сейчас мы посмотрим, что у нас получилось. Вот, сейчас я настрою вам и включу. Вот, смотрим. Вот, все подключено. Сейчас включаем и смотрим. Так. И, как мы видим, стало 293 миллиампера. Подсветка также горит, ничего не изменилось. Вот так, может, лучше будет видно. Вот. 293 миллиампера стало. Было 531, это очень много. Убрали практически на 200, на 150, да, где-то на 150 миллиампер. Подсветка также светится. Вот тут видно, как я показывал, что все видно. Вот она там светится. Вот, видите, все видно. Также ничего не изменилось, как там было, что сейчас. Сейчас я все соберу. Попробуем еще зайти в инженерное меню, найти там панельку и еще там убавить силу тока подсветки. И будет вообще четко, телевизор будет работать долго, без проблем. Вот название майна у нас, вот он. Версия такая, от 18 года. И убрали мы, сейчас я вам покажу, два резюка. Вот сейчас я вам все покажу. Вот. Стоят три резистора, вот, видите, вот. Вот тут один я убрал, вот здесь был. Это, и вот этот я убрал. Вот он стоит вверх тормашками. Сейчас я покажу, насколько он у нас там идет. И тот был точно такого же номинала. Сейчас, секунду. Плохо видно. 2R30. И тот был точно такой же. Вот два их убрал. Все. Сила подсветки упала очень хорошо. Сейчас этот тоже уберу полностью, чтобы он тут не болтался. И все соберу тихонько. Так, ну и заканчиваю по данному телевизору ремонту подсветки. Телефон сел, тут пока заряжался маленько, я полазил по сервисному меню, ничего не нашел, зашел в обычное меню, там эта подсветка была на 100, как бы в сервиске ничего нету по подсветке, она сразу установлена в меню телевизора.